Здравствуйте, неизвестная, прекрасная, таинственная гостья. Не делайте реверанс на ступеньках. Это очень опасно. И вы знаете меня гораздо лучше, чем вам кажется. Я знаю, что вы думаете обо мне. Нет, принц, нет. Я надеюсь, что вы не знаете этого. Золушка, я тебя воспитываю днями и ночами, а ты еще клянчишь у моих дочерей смартфоны. Откуда в тебе такая наглость? А еще сегодня ты хочешь сбежать в дворцовый парк, да? Откуда вы узнали? Думаешь, я не знаю пароль от твоего телефона? Девочка моя, крошка моя, дочка любимая. С этими семимильными сапогами мы просто извелись. Они тщательно несут нас, бот знает куда, мимо цели. Я все где благодарность? Вот, например, у меня чешется нос. Золушка, не трогай. Старые друзья, это, конечно, штука хорошая. Но представь себе, вход в сапогах. Ну, приказ есть приказ, потом теперь меня идешь, эту чем Я по лицу вижу, что это не она. Ура, ура, ура! ура. Какой умный мальчик. Может, какое-нибудь чудовище угрожает вам смертью? Нет, Ваше Величество. Может быть, у нас какие-нибудь разбойники в лесу появились? Нет, Ваше Величество, разбойников я помню. жена, государь. Слово короля золотое. Хотел смыться в лес. Зачем? Хотел отдохнуть от домашних дел. Не вздыхай, а то я расстроюсь перед балом. Крестный, дорогая, крестная. Она говорит, ты скрытая, прекрасная, прекрасная барышня. Попали поедем на помощь мать. Раз, два, три. Их сказки уже в прошлом. Все сыграно. Как король сказочного королевства, я думаю, Стоите на пороге сказочных событий. Волшебный спектакль окончен, и теперь мы переносимся снова в кабинет литературы. Давайте же поинтересуемся у актеров, почему они так любят сказки. Наверное, я люблю сказки, потому что в них много всяких приключений, и они очень забавные. Там много волшебства. Я люблю сказки, потому что они тебя учат чему-то. В них есть смысл. Они интересные и необычные. И все хорошо заканчивается. Там много очень волшебства, познавательных историй, путешествия. Каждая сказка оригинальная и отличается от другой. Я люблю сказки, потому что в конце все хорошо заканчивается. Там много чудес. И всегда, как в сказках, добро убеждает зло. Потому что через много веков мы можем прочитать мысли автора. У них очень много жизненного опыта есть ситуация, которая происходит в жизни и может, которую мы не можем решить. А так она представляется в волшебной форме. Потому что в сказках всегда добро побеждает зло, даже когда шансов вообще нет. Они необычные, волшебные, там все животные оживают, учат чему-то. В сказке можно продумать все, что угодно. От ученых котов даже до говорящих игрушек. И, пожалуй, самое лучшее из литературы. Там волшебство, магия. Можно все что угодно. И когда читаешь ее, не можешь оторваться потом. Все сказки по-своему хороши. Сказочно таинственно в некоторых сказках присутствует юмор, потому что они веселые, познавательные, и можно там узнать все, что хочешь. Даже дух захватывает. Иногда хочется плакать, а иногда даже смеяться.